Август Дерлет. Метель. Шаги приближавшейся тетушки Мэри внезапно затихли, и Кладетта обернулась посмотреть, что задержало тетушку. Старая дама застыла, как изваяние, крепко сжав свою трость. Ее неподвижный взгляд был устремлен на большие французские окна, расположенные как раз напротив двери, в которую она вошла. Кладетта бросила взгляд через стол на мужа, тоже наблюдавшего за тетушкой, но выражение его лица ничего не прояснило. Она снова обернулась. Тетушка испытующе смотрела на нее холодным молчаливым взором. Кладетта почувствовала себя неуютно. «Кто раздвинул шторы на окнах с западной стороны?» Услышав эти слова, Кладетта покраснела. «Я, тетушка, извините, я забыла о вашем запрете». Старая дама издала странный мычащий звук и снова уставилась на высокие створки. Она сделала едва уловимое движение, и служанка Лиза выскочила из сумрака зала, откуда с крайним неодобрением наблюдала за Кладеттой и ее мужем. Подбежав прямо к окнам, она задернула шторы. Тетушка Мэри медленно заняла свое место во главе стола. Прислонив трость к боковине стула, она потянулась за цепочку у себя на шее так, чтобы поместить лорнет на колени. Перевела взгляд с Кладетты на своего племянника Эрнеста. Затем глаза тетушки остановились на пустом стуле с противоположной стороны стола, и она заговорила так, словно не видела ни Кладетту, ни ее мужа. «Я запретила вам обоим после захода солнца раздвигать шторы на окнах с западной стороны. Вы, должно быть, уже заметили, что и вечером, и ночью эти окна всегда зашторены. Я специально позаботилась о том, чтобы разместить вас в комнатах с окнами на восток. Да и гостиная тоже находится в восточной стороне дома». «Я уверен, Кладетта не имела намерения досадить вам, тетушка», — вдруг вмешался Эрнест. Старая дама подняла брови и бесстрастно продолжила. «Я не считала нужным объяснять причину моей просьбы, и не собираюсь ничего растолковывать сейчас. Но хочу предупредить. Раздвигая шторы, вы подвергаете себя вполне реальной опасности. Эрнест знает об этом, а ты, Кладетта, еще нет». Кладетта озадаченно глянула на мужа. Заметив это, тетушка добавила. «Можете считать меня эксцентричной старухой, выжившей из ума, но я советую вам прислушаться к моим словам». Неожиданно в комнату вошел молодой человек. Буркнув присутствующим в знак приветствия что-то невнятное, он плюхнулся на свободный стул. «Опять опоздал, Генри», — произнесла хозяйка. Генри пробубнил что-то в ответ и торопливо начал есть. Тетушка вздохнула и тоже, наконец, приступила к еде. За ней Кладетта и Эрнест. Старый слуга, все это время стоявший за стулом тетушки Мэри, удалился, одарив Генри презрительным взглядом. Через некоторое время Кладетта подняла голову и осмелилась сказать. «Тетушка Мэри, а вы не настолько оторваны от внешнего мира, как мне казалось». «Ты права, дорогуша. У меня есть телефон, машина и все прочее. Но каких-нибудь 20 лет назад, поверьте, дела обстояли совершенно иначе». Улыбаясь от нахлынувших воспоминаний, тетушка поглядела на Эрнеста. «Твой дедушка был тогда еще жив, и снежные заносы частенько лишали его всякой связи с окружающим миром». Когда в Чикаго говорят о северных районах или висконсинских лесах, кажется, что это далеко-далеко, заметила Кладетта. «В общем-то, это действительно далеко», встрял в разговор Генри. «Кстати, тетушка, я надеюсь, вы сделали приготовление на тот случай, если мы окажемся отрезанными от мира на день-другой. Снег собирается, да и по радио обещают метель». Старая дама, хмыкнув, посмотрела на Генри. «Ты, Генри, как-то слишком обеспокоен. Словно, едва ступив на порог моего дома, жалеешь о том, что приехал. Если волнуешься по поводу метели,
Я прикажу Сэму отвезти тебя в Ваусау, и завтра ты будешь в Чикаго». «Да нет, не надо». Наступило молчание, и тетушка тихо позвала Лизу. Служанка вошла в комнату и помогла ей встать со стула, хотя старая дама, Кладетта уже успела заметить это и сказала мужу, в особой помощи не нуждалась. У двери тетушка Мэри, невозмутимо грозная, с тростью в одной руке и нераскрытым ларнетом в другой, пожелала всем доброй ночи и исчезла в темном коридоре. Послышались удаляющиеся шаги старой дамы и почти безотлучно находившейся при ней служанки. Большую часть времени в доме никто не жил, кроме них двоих. Лишь краткие наезды племянника Эрнеста, мальчика дорогого Джона, и Генри, о чьем отце тетушка никогда не говорила, скрашивали приятную дремоту их тихого существования. Да еще Сэм, обычно ночевавший в гараже. Кладетта нервно взглянула на мужа, и тут Генри высказал то, что пришло на ум им обоим. «Похоже, она сходит с ума», — заметил он бесстрастно. Не дав Кладетте возможности возразить, он поднялся и вышел в гостиную, откуда доносились звуки музыки из радиоприемника. Кладетта повертела в руках ложку и, наконец, произнесла: «Эрнест, мне действительно кажется, что она немного не в себе». Эрнест снисходительно улыбнулся. «А я так не считаю. У меня есть соображения по поводу того, почему она занавешивает окна на западной стороне. Там погиб мой дед. Однажды ночью он ослабел от холода и замерз на склоне холма. Не могу сказать точно, как все произошло. В тот день меня здесь не было. Мне кажется, тетушка не любит, когда ей напоминают о его смерти». «Но о какой опасности она говорила?» Эрнест пожал плечами. «Вероятно, дело в ней самой. Что-то терзает ее, а она терзает нас». Он замолчал на мгновение, а потом добавил: «Она действительно кажется странной, но такой она была всегда, сколько я ее помню. В следующий приезд ты этого и не заметишь». Кладетта поглядела на мужа и сказала: «Эрнест, мне не нравится этот дом». «Чепуха, дорогая». Эрнест приподнялся со стула, но Кладетта его остановила. «Послушай, Эрнест, я прекрасно помнила, что тетушка Мэри запретила раздвигать шторы, но у меня было такое чувство, что я должна это сделать. Я не хотела, но что-то заставило меня». Голос ее дрожал. «Но, Кладетта», — спросил Эрнест обеспокоенно, — «почему ты раньше мне об этом не сказала?» Она пожала плечами. «Тетушка могла подумать, что я ищу отговорку». «Ну, ничего плохого не случилось. Ты немного переволновалась, а тебе это вредно. Забудь об этом, думай о чем-нибудь другом. Пойдем послушаем радио». Они поднялись и вместе направились в гостиную. У двери они столкнулись с Генри. Тот отступил в сторону и заявил: «Мне нужно было догадаться, что мы здесь застрянем». И прежде чем Кладетта успела возразить, добавил: «С нами все будет хорошо. Просто поднимается ветер, снег идет, а я знаю, чем это кончается». Генри пропустил Кладетту с мужем в гостиную, а сам направился в пустую столовую. Там он на мгновение остановился и посмотрел на длиннющий стол. Затем обогнул его, подошел к окну, раздвинул шторы и, прищурившись, уставился в темноту. Эрнест увидел его у окна и крикнул из гостиной: «Генри, тетушка Мэри не любит, когда там раздвигают шторы». Генри обернулся и ответил: «Ну, пусть она боится, а я рискну». Кладетта вгляделась в ночную тьму поверх головы Генри и вдруг воскликнула: «Посмотрите, там кто-то есть!» Бросив быстрый взгляд через стекло, Генри ответил: «Нет никого. Это снег. Ветер гоняет его туда-сюда». Задернув шторы, Генри отошел в сторону. Кладетта неуверенно заметила:
Но я могу поклясться, что видела, как кто-то прошел мимо. «Тебе могло показаться с того места, где ты сидишь», — предположил Генри. «Думаю, на тебя подействовали чудачества тетушки Мэри». Клодетта не ответила. Она замерла, не отрывая глаз от все еще колыхавшихся штор. Потом поднялась и вышла из гостиной, прошла по длинному коридору в восточное крыло дома, отыскала комнату тетушки Мэри и осторожно постучалась в дверь. «Войдите!» — послышался голос хозяйки. Клодетта открыла дверь и переступила порог комнаты. Тетушка Мэри сидела в ночной сорочке, а ее непременные атрибуты, ларнет и трость, покоились на бюро и в углу соответственно. Выглядела она на удивление добродушной. Это Клодетта отметила сразу. А ты думала, я переодетое чудовище?» — спросила старая дама, улыбаясь, что выглядело очень непривычно. «Нет, я не чудовище, как ты убедилась. К тому же сама побаиваюсь окон на западной стороне». «Я хотела вам кое-что сказать об этих окнах», — начала Клодетта и вдруг замолчала. Молодой женщине стало не по себе от странного выражения, появившегося на лице старухи. Не гнев или недовольство, а затаенное, мучительное напряжение. Она испугалась. «Ну и?» — быстро спросила тетушка Мэри. Я посмотрела в окно, и на мгновение мне показалось, что снаружи кто-то есть. «Вот именно, показалось, Клодетта. У тебя разыгралось воображение. А может быть, это из-за метели?» Воображение? Допускаю. Но метели не было. Ветер задул позднее. «Я сама часто обманываюсь, дорогуша. Иногда утром выхожу посмотреть, нет ли следов, и никогда их не нахожу. У нас есть и телефон, и радиоприемники, но когда начинается метель, до нас практически невозможно добраться. Ближайший сосед живет у подножия большого холма за 3 мили отсюда, к тому же через леса. Главная дорога проходит там же, а небольшие подъезды в такую погоду заметает». Но я видела отчетливо, могу поклясться. «Может быть, утром выйдешь посмотреть?» — резко спросила тетушка Мэри. «Разумеется, нет». «Значит, ты ничего не видела?» Это был наполовину вопрос, наполовину приказ. «Ох, тетушка, вы так озабочены этим сегодня». «Так ты видела что-то или нет?» «Не видела, тетушка Мэри». «Очень хорошо. Тогда поговорим о чем-то более приятном». «Ну, конечно. Извините, тетушка. Я не знала, что там погиб дед Эрнесто». Он тебе все-таки рассказал?» «Да. Эрнест сказал, что именно по этой причине вы не любите смотреть на холм после заката солнца, что вам не нравится, когда напоминают об этом». Когда хозяйка взглянула на Клодетту, ее лицо ничего не выражало. «Бог даст, Эрнест никогда не узнает, насколько он близок к истине». «Что вы имеете в виду, тетушка Мэри?» «Ничего такого, о чем тебе нужно знать, дорогуша». Она снова улыбнулась, и лицо ее стало менее суровым. «А сейчас, Клодетта, тебе лучше уйти. Я устала». Клодетта послушно поднялась и направилась к двери. У двери старуха остановила ее вопросом. «Как погода?» Генри сказал, что идет снег, дует сильный ветер. При этом известии на лице тетушки отразилось неудовольствие. «Плохо, совсем плохо. А если сегодня кому-то вздумается притащиться на склон?» — спросила она, как будто говорила сама с собой, забыв о том, что Клодетта стояла у двери. Вспомнив о присутствии молодой женщины, старая дама произнесла. «Но ты же ничего не знаешь, Клодетта. Спокойной ночи». Выйдя из комнаты, Клодетта прислонилась спиной к закрытой двери и попыталась понять, что могли означать эти слова. «Но ты же ничего не знаешь, Клодетта». Она недоумевала. Странные слова. Странно и то, что на миг тетушка совершенно забыла о ее присутствии. Клодетта отошла от двери
и, едва повернув в восточное крыло, натолкнулась на Эрнеста. «А, вот ты где», — сказал он. «А я все гадал, куда ты подевалась». «Я немного поговорила с тетушкой Мэри». Генри опять выглядывал в окна на западной стороне. И теперь он тоже считает, что там кто-то есть. Кладетта резко остановилась. «Он действительно так думает?» Эрнест с серьезным видом кивнул головой. «Впрочем, там ужасная метель. Могу представить, как твое предположение на него подействовало». Кладетта повернулась и зашагала обратно по коридору. «Пойду расскажу тетушке Мэри». Эрнест хотел остановить ее, но пока он раздумывал, как лучше это сделать, его жена уже постучала в дверь тетушкиной комнаты, отворила ее и вошла внутрь. «Тетушка Мэри», — произнесла Кладетта, — «не хотела вас беспокоить, но Генри снова выглянул в окно столовой и теперь тоже считает, что там кто-то есть». Слова молодой женщины магически подействовали на хозяйку. «Он видел их!» — воскликнула она. Затем вскочила на ноги и подбежала к Кладетте. «Давно ли?» — спросила тетушка Мэри, вцепившись в руку молодой женщины. «Говори скорей! Давно он их видел!» От удивления Кладетта лишилась дара речи, но лишь на мгновение. Чувствуя на себе пристальный взгляд старухи, она вновь заговорила. «Недавно, тетушка Мэри, после ужина». Старая дама отпустила Кладетту и как-то обмякла. «Ох!» — выдавила она, повернулась и медленно прошла к столу, прихватив из угла трость. «Значит, там все-таки кто-то есть?» — выкрикнула Кладетта, когда тетушка уселась на стул. Долго-долго, как показалось Кладетте, тетушка хранила молчание. Затем тихо кивнула головой, и едва различимое «да» сорвалось с ее губ. «Тогда давайте впустим их в дом, тетушка Мэри». Бросив короткий и серьезный взгляд на Кладетту, старая дама уставилась на стену и ответила ровным низким голосом. «Мы не можем впустить их в дом, Кладетта, потому что они не живые». В мозгу Кладетты немедленно зазвучали слова Генри. Она сходит с ума. Невольный испуг выдал ее мысли. «К сожалению, я не сумасшедшая, милая. Лучше бы так, но я в здравом рассудке. Вначале там была девушка. Потом к ней присоединился мой отец. Давно, в дни моей молодости, отец сделал нечто такое, в чем раскаивался до конца жизни. Человек он был крайне вспыльчивый, до бешенства. Однажды вечером он узнал, что один из моих братьев, отец Генри, состоит в связи с одной из служанок, очень привлекательной девушкой, чуть старше меня. Он считал, что виновата девушка, хотя никакой ее вины не было. Отец немедленно выгнал служанку из дому, несмотря на поздний час. Зима еще не наступила, но ночи стояли холодные, а жила девушка в 5 милях отсюда. Мы просили отца не выгонять ее. Что-то нам подсказывало, что быть беде, но он отмахнулся. И девушке пришлось уйти. Вскоре после ее ухода задул сильный ветер, перешедший в жестокую бурю. Отец уже раскаялся в своем скоропалительном решении и послал мужчин на поиски, но они оказались безуспешными. Утром следующего дня замерзший труп служанки нашли на пологом склоне холма к западу от дома. Тетушка вздохнула, чуть помедлила и продолжала рассказ. Спустя годы девушка вернулась. Она пришла в метель, как и ушла когда-то. Но она стала вампиром. Мы все ее видели. Случилось это так. Мы сидели за ужином в столовой, и тут отец увидел ее. Ребята уже к тому времени поднялись наверх. За столом оставались только отец и мы, 2 девочки, я и моя сестра. Так вот, мы ее увидели, но не сразу узнали. Различили лишь смутную фигуру, с трудом передвигающуюся в снегу за стеклянными дверями.
Отец выбежал к ней наружу, приказав нам послать мальчиков за ним следом. Больше живым мы его не видели. Утром мы обнаружили его труп на том самом месте, где год назад было найдено тело девушки. Он умер от переохлаждения. Прошло несколько лет, и девушка вернулась вместе со Снегом, но не одна, а в сопровождении нашего отца. Он тоже превратился в вампира. Они оставались здесь, пока не сошел снег, и все время пытались выманить кого-нибудь наружу. Я уже знала, что делать, и закрывала занавесками стеклянные двери от захода до восхода солнца, потому что они никогда не бродили дальше западного склона. Ну, теперь ты все знаешь, Кладетта. Кладетта хотела сказать что-то, но не успела произнести и слова, потому что сначала услышала за дверью быстрые шаги. Затем в дверь постучали, и в проеме вдруг появилась голова Эрнеста. «Идите скорее!» — крикнул он почти весело. «На западном склоне люди, девушка и старик. Генри пошел за ними». И он с видом победителя исчез. Кладетта вскочила на ноги, но тетушка опередила ее и помчалась по коридору, на ходу громко призывая Лизу. Лиза вылетела из комнаты в ночном чепце и ночной сорочке. «Позови Сэма, Лиза!» — приказала старая дама. «Пусть поспешит ко мне в гостиную!» Тетушка вбежала в гостиную, Кладетта за ней. Створки французских окон были распахнуты настежь. Эрнест стоял снаружи на заснеженной террасе и звал Генри. Старая дама бросилась к нему и встала рядом прямо в снег, не обращая внимания на сильную метель. Поросший лесом западный склон затерялся в снежной пелене. Ближние деревья были чуть видны. «Куда же они подевались?» — спросил Эрнест, обернувшись и думая, что рядом с ним стоит Кладетта. При виде старой дамы он озадаченно вымолвил. «Ба, тетушка Мэри, вы же почти раздеты. Вы простудитесь». «Не волнуйся, Эрнест, я в порядке. Я велела позвать Сэма, чтобы он помог тебе искать Генри». «Вряд ли Генри ушел далеко. Он только что вышел». «Он ушел раньше, чем ты это заметил. И он уже далеко». Тут к ним присоединился запыхавшийся Сэм в наброшенном на плечи пальто. Сэм был значительно старше Эрнеста, почти ровесник тетушки. Он вопросительно взглянул на нее. «Опять они явились?» Тетушка Мэри кивнула головой. «Тебе придется отправиться за Генри. Эрнест поможет. И запомни, держитесь вместе. И не отдаляйтесь от дома». Кладетта вынесла Эрнесту пальто и вместе с тетушкой встала у окна. Они стояли и смотрели на удалявшихся мужчин, пока тех не поглотила пелена снежного бурана. Потом женщины повернулись и вошли в дом. Старая дама уселась на стул у окна. Лицо ее было бледным и изможденным. Кладетта позднее отметила, что выглядела она так, будто в ней что-то надломилось. Женщины долго сидели молча. Затем, тихо вздохнув, тетушка Мэри повернулась к Кладетте и сказала: «Теперь их будет 3». Внезапно, так неожиданно, что они не успели понять, как это произошло, за окном появились Сэм и Эрнест. Они вдвоем тащили Генри. Тетушка подскочила к створкам, чтобы открыть их, и 3 запорошенных снегом мужчин оказались в комнате. «Мы нашли его, но, боюсь, он сильно промерз», — сообщил Эрнест. Тетушка послала Лизу за холодной водой, а Эрнест побежал переодеться. Кладетта пошла за ним и уже в комнате рассказала ему, о чем поведала ей старая дама. Эрнест рассмеялся. «И ты поверила? Сэм и Лиза верят, я знаю. Давным-давно я слышал от Сэма эту историю. Кажется, шок от смерти деда оказался для всех 3 слишком сильным потрясением. Но история с девушкой и потом... Боюсь, история с девушкой правда. Неприятная история, но она действительно имела место. Однако и Генри, и я,
видели этих людей», — слабо возразила Кладетта. Эрнест замер. «Это так», — согласился он. «Я тоже их видел. Они и сейчас там, и мы должны их найти». Эрнест снова накинул пальто и вышел из комнаты, хотя жена с дрожью в голосе попыталась остановить его. У двери гостиной его ждала тетушка. До ее слуха донесся голос Кладетты. «Нет, Эрнест, ты не должен туда больше ходить», — сказала она. «Там никого нет». Эрнест осторожно обошел ее и позвал Сэма. «Ты идешь, Сэм? Те двое еще там, мы чуть не забыли о них». Сэм посмотрел на него как-то странно. «Чего вы хотите?» — спросил он резко и глянул на качавшую головой старую даму. «Там девушка и старик, Сэм. Мы должны их найти». «А, девушка и старик», — повторил Сэм. «Так они мертвые». «Тогда я пойду один», — заявил Эрнест. Генри вдруг вскочил на ноги, и вид у него был совершенно отрешенный. Сделав несколько шагов, он оглядел присутствующих невидящим взором и неожиданно заговорил. Голос его был неестественным, детским. «Снег! Красивые руки! Такие маленькие, такие прекрасные! Ее красивые руки! И снег! Прекрасный снег кружится и падает на нее!» Генри медленно повернулся и посмотрел на высокие створки окон. Все обернулись туда же. Ветер прибивал снег к дому сплошной белой стеной. На мгновение Генри замер, и тут из снега появилась белая, покрытая инеем фигура девушки. Ее блестящие глаза странным образом притягивали к себе, очаровывали. Пытаясь удержать Генри, старая дама бросилась к нему. Но было поздно. Ее племянник успел подбежать к окну, раскрыть его и, не обращая внимания на окрик Кладетты, исчез в снежной стене. Эрнест рванулся к дверям, но тетушка обхватила его руками, почти повиснув на нем, и взмолилась. «Не ходи! Генри, ты уже не поможешь!» Кладетта подбежала, чтобы помочь ей, а Сэм с угрожающим видом встал у окна, прикрыв его от ветра и зловещего снега. Так они и держали Эрнеста, не выпуская. «Завтра», — сказала тетушка суровым шепотом, — «мы должны пойти на кладбище и проткнуть их кольями. Надо было раньше это сделать». Утром они обнаружили скрюченное тело Генри под старым дубом, так же, где когда-то были найдены тела старика и девушки. На снегу виднелся едва различимый след. Длинная неровная полоса, оставшаяся после того, как некая сила волоком тянула мертвеца за собой. Но человеческих следов вокруг не было, лишь непонятные впадинки, как будто сделанные ветром в снегу. Ветер и больше ничего. Но на коже Генри остались отметины снежных вампиров. Небольшие следы нежных девичьих рук.